Так, здравствуйте, зрители моего канала, это Виталий Воронов. Сегодня будем вкратце обозревать тему, как розжиг костра во влажном лесу. Сейчас я нахожусь на высокогорье. Это очень большая возвышенность, и я вам рекомендую, если лес сырой или недавно прошел ливень, дождь, найти какую-нибудь возвышенность для начала, потому что там будет меньше всего влаги. Здесь, на высокогорье, много поваленных старых деревьев от ветра, от паводка, ну и от чего там только они не повалены. Значит, что нам нужно заготовить? Хорошо подойдут еловые ветки, подсушенные уже, которые уже хвоя пожухлая у них. Они хорошо пойдут для начала. Потом можно будет кидать уже обычную древесину или вот более сырые ветки, когда уже костер займется. Сейчас в этом видео не будет обзора никаких чародейских инноваций, всевозможных чармиков. Обычный самый костер. Допустим, если у вас закончились средства для розжига, или вы потеряли ваши чармики, или попросту забыли их взять или сделать. Ну, в общем, давайте. Меньше слов, больше дела. Сперва я обычно делаю, поскольку почва у нас сейчас достаточно влажная, я беру вот эти вот сухие ветки, обламываю их и складываю вниз. Для того, чтобы наш огонь занимался на сухих дровах. Конечно, лучше с собой всегда иметь средства для розжига, всевозможные виды спичек, охотничьи, туристические, обычные, зажигалки, турбозажигалки. Чем больше, тем лучше, но если нет, так нет. Вот, значит, сперва делаем такую подстилку, потом находим кору. Ее можно взять с собой из дома, можно снять с берез всяких, которых в лесу полно, особенно у нас в Карелии. Потом ломаем дровишки покрупнее. Так. Вот. Укладываем их сбоку немножко. И делаем такой самый простой шалашик из веток. Прошу прощения, снимать и говорить сложно одновременно, тем более, что нету оператора, приходится все делать одной рукой. Вот здесь еще хотел вам рассказать, что в качестве трута может подойти мох, который также растет на деревьях. Не на земле, который мокрый, а вот он. Вот этот мох на ельниках, на таких. Растет он обычно на сухих ветках. Их можно тоже обломать себе. Ломаются они легко, потому что сухие, горят тоже хорошо. Даже если не влажные снаружи, то внутри они, скорее всего, будут сухие. Вон, слышите, как с хрустом ломается. Все хорошо. Вот. Покладываем их ближе к коре, чтобы он занимался костерок. Ну и что, думаю, в принципе, можно поджигать. Так, начинаем с коры. Вот. Сейчас потихоньку костерок наш займется. Надо оставить немножко места для притока воздуха. Все, зажигалка нам больше не нужна. И потом начинаем подкладывать маленьких веточек. Вот так вот. Вот, когда они начнут, вот когда эти веточки разгорятся, можно будет ломать веточки покрупнее. В интернете, конечно, полно инфы, не знаю, почему меня просили обозревать это. Ну, я считаю, моим зрителям тоже будет приятно посмотреть и послушать о том, как я это делаю. Конечно, лучше заготовить заранее. Ну, как говорится, и так неплохо справляемся. Вот, и подкладываем их ближе к костру. Поскольку мы сделали такую подстилку из сухих веток, она сейчас тоже будет загораться. И огонь у нас не будет лежать на сырой земле. Это плюс. Возьмите себе на заметку, зимой лучше делать точно так же, потому что влага может тушить огонь и испарение. И у нас будет костер плохо загораться. Ну вот, собственно, все, наш маленький
Костерок готов. Сейчас будем постепенно подкладывать ветки, потом более крупные, потом можно будет бревна положить. Но это уже для чего, смотря, нужен этот костер. Если так посидеть, то в принципе и хворостом потопить можно. Ну все, дорогие друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь видео, пишите комментарии, смотрите передачу «Заметки охотника». По прохождениям игр, ребята, тоже все будет. Сейчас только куплю себе нормальную камеру, и все у нас будет еще лучше, чем было. Обещаю. Ну все, ребят, давайте, всем удачи, пока.